Продолжаем. На улице. То, что я рассказывал про дымоход. Метр горизонтальный. Сэндвич. Кстати, труба. Нигде в паспорте не написано диаметр. На самом деле диаметр 115. Но все, в том числе и в официальном представительстве, рекомендуют ставить трубу 120-ю. Труба у меня стоит 120-я. Фирма Дымок. Это, наверное, все знают фирму Вулкан питерскую. Это серия, на том же заводе делается, серия Дымок. Это типа бюджетный вариант от Вулкана. Честно говоря, я не знаю, 0,8 мм толщина стенок. Я не знаю разницы между Вулканом и Дымком. Вулкан единственный, я знаю, просто полированный, а все остальное в нержавейке то же самое. Итак, метр стоит. Дальше тройник. Внизу ревизия со сливным краном. Ну, так как пока температуры не низкие, поэтому сливать нечего. Я пытался, ничего туда не выливается. Пока конденсата нету. Кронштейн заводской. Очень короткий. Поэтому делал сам из уголков. Отрезал, сверлил и сделал. Дальше. Метр и метр. Таким образом получилась труба. Внутри метр, наружу 3 метра. Ну, не считая там шиберов и всех уголков, поворотов там. То есть прямой трубы у меня 4 метра горизонтальной. Ой, вертикальной. И 1 метр горизонтальной. Труба крепится здесь. Дальше вот такой вот кронштейник небольшой придерживает в вертикальном положении. И самое главное, я мучился долго, не знал, что делать, и придумал вот такие вот растяжки. Я пытался читать про растяжки, нигде толком ничего не написано. То есть это алюминиевый профиль, ну, по-моему, 2,5 на 2,5, толщина стенок 1,5 мм. Так как у меня шифер, а под шифером лаги, дом старый, 68 или 67 года постройки. Ну, 150 на 50 прикрутил болтами, глухарями намертво через крышу к лагам такие бруски. На эти бруски, видите, посадил, купил какие-то строительные уголки с ушками. К этим строительным уголкам, я не знаю, как это называется, кольцо такое вот ну, растяжки делать для, ну, короче, для растяжек. Там то же самое. Заводской хомут из нержавейки. И к нему прикрутил растяжки. Труба стоит намертво. Не болтается. Вот. Теперь все пишут, что шибер перекрывать нельзя. Насколько я знаю, в деревнях у печек тоже шибер перекрывают. Дело в том, что вот этот шибер поворотный, он не закрывает до конца. Он закрывает на 70%. 30% остается проход воздуха. Поэтому тяга остается. Единственное, что, конечно, при закрытом шибере нельзя открывать топку, потому что весь дым из топки будет в помещении. Ну, потом придется проветривать. Не задохнетесь, но все равно неприятный запах гари. Ну вот, видите, сейчас какой там дымок идет, да? Потому что сейчас все перекрыто. В принципе, все. Если будут какие-то вопросы, задавайте в комментариях. Печкой очень доволен. Сам не ожидал, что такое длительное время она будет держать температуру. Так, про утепление дома. Как я говорил, дом у нас... Сейчас я покажу с другого ракурса. Дом у нас вот такой. На таком кирпичном фундаменте. Как еще раз говорил, дом постройки конца 60-х годов. Здесь брусья, сотки, внизу брусья, сотки. Все остальное, где какие доски. Ну, дом построен кондово на самом деле. И вагонка. Все родное, ничего не переделал. Единственное, вот эту стену я утеплял 100 миллиметров роквулом с кандиком. Сверху
воздушный зазор. Ну, естественно, там парагидроизоляция, воздушный зазор и сайдинг. Все делал сам. Вот эта комната как бы у нас утеплена. Каминный зал мы называем. Дальше наша спальня. Это смежное помещение, дверь туда идет. Она не утеплена никак. Как было, так и осталось. Снаружи вагонка. Внутри, ну, ДСП. Ну, обои и все такое. Внизу просто ковры там лежат. И двухспальная кровать, где мы с супругой, в общем-то, и живем. Вполне этой печки хватает, чтобы прогреть эти две комнаты. И кухня у нас такая терраска пристроенная. Сейчас покажу, полностью застекленная. Вот такая вот беда. Полностью застекленная терраса. Еще раз повторяю, 60-х годов постройки. То есть вы понимаете, какие щели. Вот там вот то окно забито пленкой. Ну, чтобы как бы ветрозащита, да, не продувало в окно. Ну, на следующий год я хочу все, в общем-то, утеплить весь дом. Ну, пока так. Это чтобы не задувало холодный воздух в окно. Сейчас вот на кухне, при открытых всех дверях, у нас где-то 24-25 градусов от печки. То есть печка очень эффективная. Даже дом без утепления такого хорошего держится температура. Утром, когда мы просыпаемся в нашей комнате, температура у нас 24-25 градусов. Температуру можно регулировать только открытием дверей. Вот сейчас у нас на кухне температура, не знаю, видно вам, нет, где-то около 24 градусов. Очки даже запотевают. Вот так. Вот за этой дверью наша спальня. С разрешения супруги я открою, покажу. Вот то окно я показывал на улице, просто забито целлофаном двойным. Здесь потолки высокие у нас, 2,70, поэтому пришлось сделать решетки вентиляционные, через которые горячий воздух также поступает в спальню. Решетки у нас вентиляционные. Вот они. Они закрываются. Ну, пока не закрывал. Все. Если какие-то вопросы, пишите в комментариях, отвечу с удовольствием.